Раз, два, три, четыре, пять. Всем здрасте. С вами Сварог, и сегодня у нас очередной выпуск самых лучших новостей недели. И с первой новости сразу начнем. Меня дружно почти что захейтили за мой видос по поводу кланваров. Но по факту, ребят, да, бесспорно, награды чуть-чуть лучше сейчас нам дают после каждого кланвара, то есть после каждых 2 дней боев, и какой клан побеждает там или проигрывает, то и дают. С одной стороны, да, хорошо, окей, мы получаем кусочки алмазиков, мы получаем кусочки древних камней, да, опять-таки, вот уже у нас и древние призывы разбили на осколки. Во-первых, с Сакрала у тебя гарантированно будет хотя бы эпик. С древнего у тебя гарантированно будет рарка, и очень редко, когда будет лего. Прям очень редко. Ну, хотя, не знаю, я никогда не лопал больше 100 древних за раз, поэтому, это даже больше 50, по-моему, а 50 лопал было дело. Поэтому, ну, такой себе призыв на самом деле, такой себе прикол. Во-вторых, сами кланвары, да, они стали более вариативными, мы теперь можем там сами что-то выбирать, сами участвовать в бою, они теперь стали требовать участия непосредственно игрока для выстраивания тактики, стратегии и вот этого всего прочего. Но пробить жирную пачку, я понимаю, что у всех есть почти что все крипы, но чаще всего это лиги первого, дай бог, второго уровня. Там может кто-то усиленно прям совсем килотонной энергии сжигает, там крипы третьего уровня есть, легендарные эпики там второго, четвертого уровня, дай бог, если хорошо, там, может, кому-то повезло, пятого собрал. Но этого же мало, то есть пачку в 400 КБС с хорошими персами, с хорошим танком, жирным, крепким, с хорошим хилом, который лечит много, долго и упорно, но не пробить. Поэтому, как бы ты ни изобретал тактику и стратегию, но мое почтение. В общем и целом, у кланваров идея хорошая, но реализация мне не нравится. Я еще раз это скажу. Как сделать лучше, я не знаю, но, скорее всего, это все будет выровнено после первых там 2 лет игры, когда все нафармят себе крипов там 15 уровня и будут спокойно выносить пачки с жирными легендарными танками и хилами на 5-х пробудах. Но на текущий момент на троечку. Вторая новость. Нам на тестовый сервер завезли наступление тьмы. Очередной призыв, где у нас есть эксклюзивный герой, это Фекалия. Фалкия. Ну, не суть. Подруга бьет физикой и магией, и там неплохие уроны у нее на самом деле. Но ее можно выбить только в этом призыве, и все. То есть это как Капитан Риф, только в Фалке. На глобале этот ивент стартанет где-то в конце месяца, либо в начале декабря. Но в любом случае, тут режим истории, как бы испытание тьмы, все то же самое. Магазинчик наград, как бы всего по мелочи. Да, вот единственное, здесь можно купить удар тени вселенной, это миф арт, который можно купить только здесь. Ну, может, он где-то еще и продается, но он не крафтится и не падает ниоткуда. А урок этот зимы, Вестник зимы, это на ворот арт, он может падать из разлома. Ну а так очередная особа, где что-то можно делать. Так, разнообразить геймплей чуть-чуть. Ну и перед тем, как вы промотаете блок рекламы, хочу напомнить, что в телеграм-канале действует скидка на этот месяц. Если вы оформите дебетовую карту Тинькофф All Games, то вы сможете получить кэшбэк до 30%, бонусы за любые покупки, ваш никнейм на карте и обслуживание от 0 рублей в год. А если вы ее оформите до 10 декабря, то у вас есть шанс получить 30 тысяч бонусов, которые вы можете потратить на себя любимого. Ну а если у вас уже есть эта карта, то вы можете оформить Тинькофф Юниор для своих детей, потому что это вам позволит контролировать траты ребенка в приложении, поможет ребенку копить со счетом копилкой с доходом до 5% годовых, кэшбэк до 30% за интернет-покупки, конечно же бесплатное обслуживание и оповещение, бесплатное пополнение карты ребенка, также детское мобильное приложение и круглосуточная поддержка. Если вам это было интересно, переходите по ссылочке в описании. Ну, а мы продолжаем продолжать, и следующая новость — это забитый болт на, наверное, тестовый сервак, потому что у нас была целая неделя арбузинга босса, и можно было совершенно спокойно забирать фулл сундуки, не используя даже ключи, просто перезапуская бой, и игра считала, будто урон, который ты наносил, это финальный урон, как бы, ну, подумаешь, небольшой баг, можно было забрать все сундуки всех клан-боссов, то есть Кошмар умирает, и сразу фулл сундук, как бы спасибо, пожалуйста, вот он весь. Но опять-таки, возвращаемся к тому, что у нас награды на клан-боссе. Я бы не сказал, что фонтан, от слова совсем. Вот из этих вот 3 красных мне на самом деле не нужно ничего. Ну, может быть, только утроба. Вытяжек у меня уже сотни. Камни метеоритов, ну, из них можно что-то крафтить, но мне легче сходить на того же Салазара. Камни призыва, да, возможно, это хорошо, но древние что-то падает очень редко, сакралов
целых 4 штучки, ну, есть, хорошо, спасибо, пригодятся. Но они падают не каждый день и даже не через день. Камни навыка, да, полезная вещь, но также падает очень редко. Вот такой камушек у меня только один за почти год игры. То есть стоит задуматься. И это full сундук К4. Если говорить тот же самый К2 или К3, то тут награды, конечно же, слегка похуже. То есть вот эти вот первые 3 точно не надо, наверное. Потом эти вот 3 надо, это надо. Ну, алмазики можно, все. Ну, можно еще крут какой-то получить, но тоже она падает, не сказать, что каждый день. Поэтому награды такие себе. И хотя разработчики и говорят, что они будут заниматься тестовым сервером, сделают выходы разнообразных обновлений чаще, но просто сделайте нормальный доступ тестового сервера на ПК-клиент. Это будет лучшее, что вы сделаете на тестовом сервере. Потому что с эмулятора играть по сравнению с ПК-версией клиента, ну, это прям небо и земля. Ну, я думаю, что многие, кто тыкается на 2 серваках, они прекрасно со мной согласны, что играть с эмуля в разы грустнее, чем с клиента. Ну и переходим сразу к следующей новости. Да, тут недавно Мобакет взял интервью у разработчиков, интервьюировал их по полной. И что мы узнали? Как я и говорил, у нас будет запуск еще одного гильд-босса. Скорее всего, это будет не гильд, а глобал босс по типу Гидры из рейда в начале 2024 года. Новые сеты шмота, потому что они делают также и новый 4-й рейд снаряжения. Как раз тут для него еще и место есть. Поэтому да, они пилят новый рейд, пилят новые сеты, и это как бы с одной стороны хорошо, но с другой из-за низкой заточки фарм шмота будет упарываться еще глубже, еще дальше, еще чаще, и решать эту проблему они не будут. Но они собираются сделать возможный реролл статов на шмотке. То есть вполне возможно, что мы сможем как-то подшаманить доп так, чтобы он был симпатичным. Но, опять-таки, это будут заточенные шмотки, допы будут скидываться, не скидываться, то есть все это мы узнаем и увидим в будущем. Самая главная задача на текущий момент это сделать реал-тайм арену, хотя лучше бы сделали, опять-таки, ПК-клиент для тестового сервера. Также будут увеличивать максимальное количество энергии, сделают возможность получать энергию бесплатно, без заноса денежек дополнительными способами еще больше. Может, ее тоже разобьют на осколки, надо будет собрать 10 осколков, чтобы получить 100 энергии, ну, мало ли вдруг, бог его знает. Так же, как обычно, все это уже было, что хотят сделать фарм в свернутом режиме игры. По увеличению количества текущих этажей в рейдах их увеличивать не будут, но сделают вроде как изменения в механиках урония, и с ростом этажа у крипов будет расти не деф, а появится такой момент, как снижение урона. То есть, посмотрим, что, конечно, будет. Как всегда, страданет в начале тестовый сервак, а потом уже и глобал будет нормально все это делать, потому что на тестовом после страдания все резко поослабят. Ну, также собираются пилить еще больше скинов, но больших прибавок к статам там не будет. Но будут маленькие. Ну, как-то так. Ну и, как обычно, новость о герое, которая не задокументирована. Особенность Брунора подъехала. Спасибо Хитману за наблюдательность. Также, если вы вдруг знаете что-то о персах, то, что они делают не так, как написано в их способностях, или делают по-другому, или вообще делают что-то особенное, то пишите, ссылочки все есть в описании. Очень нужна ваша помощь в сборе данной информации. Ну а мы возвращаемся к Брунору. У товарища есть талант, что когда на него наложена заморозка, он повышает снижение урона на 30%. Физическое и магическое. И не только себе, но и союзникам рядом. И когда мы Брунора убираем или он погибает, то это снижение урона не уходит с наших союзников, а продолжает висеть. Но, к сожалению, оно не стакает. То есть, если мы поставим его со союзников с бафом уже на снижение урона Брунора еще раз, то у них будет также 30%, а не 60%. Но если мы поставим Брунора в другое место, то он также бафнет кого-то из команды на плюс 30 к снижению физического и магического урона по персу. Также по поводу призыва 2 слова я буквально скажу на секундочку. Прошлый 1+1, мне кажется, что вообще открутили максимально все шансы на возможность получить героя, и у меня было такое чувство, что почти все игроки тянули персов просто по гаранту. Так это или не так, пишите в комментах, хотелось бы узнать ваше мнение. Ну, потому что я на 2 хаках вытянул по гаранту все. Ну и всех, кто дослушал до текущего момента, я хочу вас поздравить. Вы самые лучшие. Это самая главная новость этого выпуска. Ну и также блуждают какие-то непонятные слухи о том, что в РФ собираются закрывать
каким-то волшебным способом ютубы и вообще блочить все эти пэны, всякие телеграммы и все остальное. Не знаю, насколько это фейк, вброс, но на всякий случай делаю запасную базу в ВК, поэтому ссылочка в описании, подписывайтесь, чисто на всякий случай. Также все видосы будут поститься там, а возможно когда-нибудь там даже запульнем и стрим, ну мало ли вдруг. А на этом все, с вами был Сварог, всем благосклонного рандома, богатого дропа и, конечно же, мирного неба над головой. Удачи!